Торговая марка «Приматч», «Премьер Лига Украины», футбольный клуб «Зерка» как раз провели акцию, которая была направлена в на популяризацию футбола. Но основной смысл, чтобы в общем, и журналисты, которые много пишут о футболе, наши мэтры и до пера, они увидели в изнутри жизнь футбольной команды. Сегодня были фанаты, сегодня были журналисты, которые поучаствовали в учебно-тренировочном процессе. Он немножко был необычный и В чем? Что мы дали футболистам провести разминку, которую с удовольствием сделали. А это звезды нашего кировоградского и украинского футбола. Это однозначно позитивное мероприятие, как для нас, так и для нефутбольных людей. Для детей в первую очередь. Они не имеют этой возможности так часто находиться на футбольном поле с профессиональным футболистом. что-то они увидели полезно для себя. Провели определенные эстафеты, где надо было проявлять определенные качество и смышление, и физические качество, и сыграли игру, причем дискомпромиссно, без всяких договоров. У нас право спостерігати за матчем в якості журналіста трибуна, а справа будет хотя бы частково, но чувствуешь себя частью игры. Было пенальти, раз был счет 1-1, борьба была от первой до последней минуты. Ну, судья, конечно, вмешался чуть-чуть, <говорит> начал ставить пенальти, ничего, ну, интересно было. Я думаю, что во всех городах это нужно проводить. Это очень полезно и нужная вещь. Сегодня все удалось. И я думаю, это будет иметь положительное и воздействие и положительный. Эффект. Журналисты более будут лучше понимать футболистов. И в то же время болельщики будут понимать, что футбол это тоже тяжелая работа. Но все хотят видеть хорошее шоу с хорошим результатом, чему мы, как футболисты и как команда, будем стремиться.